Я думаю, что такое э, важное решение мы сегодня представили исполкому технического директора Федерации футбола Украины Олега Протасова, который будет отвечать за целый ряд э, вопросов, которые связаны в том числе и с новыми э, подходами ФИФА УФА, в э, работе с национальными ассоциациями. Вы знаете, что сегодня и у ИФА и ФИФА есть э, э, личности, которые были много усилий в футболе. И как раз их э, такая должность это прежде всего защитить саму философию игры и то, чтобы вся система, которая работает в национальных ассоциациях, была ответ, соответствовала э, философии игры в футбол. И э, это будет очень такая большая, обширная работа, в том числе и для представления Украины на таких форму со своими коллегами э, с других национальных ассоциаций. Так что я бы хотел рассказать о том, что мы отдельно сможем с вами пообщаться. И поэтому в том числе поводу у нас хотел бы так анонсировать нашу традиционную неформальную встречу на Олимпийском. Хотел бы ее предложить на следующий день после матча национальной сборной в субботу. И там мы сможем на большинство вопросов, на очень много вопросов ответить, спокойно пообщаться. И в том числе и Олег Валерьевич работает график общения с журналистами, и мы в этом с удовольствием поможем. Да, да ну, не будет. Олег, Олег, пару слов. Добрый вечер. Мне предложили, мне кажется, такую должность, которая мне даже не пришлось долго думать. Мне кажется, что она мне подходит. Я в футболе, и я... у меня есть возможность применить свой опыт, знания, умения и навыки для развития футбола в стране. И так уже неплохие я со стороны, насколько я был до этого, увидел, что движение очень будет интересно и правильно в плане развития. Но ФИФА захотела, чтобы в федерациях были, наверное, по большому счету, бывшие игроки достаточно известные, чтобы они поработали и тренеры, там, на каких-то постах были, на... умели с людьми общаться и наверное, были бы уважаемы, чтобы их и слушали другие. И мне кажется, что я на, это, на, это, на этой позиции, которую мне сейчас предложили, могу предложить что-то. Мне кажется, что эта роль технического директора, она, простыми словами, таможника, она подразумевает что завтра, но ну, не сегодня именно конкретно, а завтра и послезавтра футбола чтобы мы двигались все вместе, все на всех уровнях в одном направлении, вся страна. И результат нам нужен, конечно же, чтобы первая сборная была на высочайшем уровне в мировом футболе. Вы понимаете, что это очень важно, что все должны быть, вся сеть вокруг первой сборной должна быть налажена и работать в одном направлении. Вот, наверное, где-то в основном будем в этом направлении работать. Дякуємо. Будь ласка, уже у когось є Можете их поставити. Представительская должность, керовища. Это, много надо думать, еще по, мне надо пожить в ней. Сейчас, я, вы понимаете, это для меня было решение все-таки одеть пиджак и быть не тренером, а функционером. У меня на моей плечи, наверное, ляжет достаточно много со всех со разносторонней работы, и придется и быть и где-то и головой работать, и разговаривать, и по большому счету мне надо путешествовать по стране и посмотреть технические вопросы, где что не хватает и где в чем-то можно прибавить. Какие первые шаги? Уже? Ну, завтра я поеду уже с Владимиром Узерским в 19 на турнир в Голландии. Как бы, есть цель у команды, которая очень непростая группа, и попытаемся, чтобы молодые ребята все проявили на высшем уровне, Буду с командой сейчас. Ну и, да. конечно же, со сборными командами всех уровней мне придется сотрудничать, и надо выучить будет все, все, что у нас есть в плане э, перспективы. самых перспективных ну вы понимаете, да, так как я сейчас уже занялся этой работой, невозможно прямо сегодня взять и завтра что-то поменять. Мы должны строить планы на будущее, поэтому, наверное, уже мне нужно постепенно забывать о том, что я был тренером, а только использовать этот опыт больше. Ну давайте не слова. в этой жизни не. я вообще избегаю говорить, или никогда, или всегда. Все может быть, но я настроен на эту работу. Мне понравилось вот это предложение э, от Андрея Васильевича. И я все отдам, что у меня все знания. Ну, я уверен, что как раз в этом плане Олег Павлович сказал об этом, что это было, наверное, совместное решение с полусловом. Ну, так, мы так даже э, друг друга дополняли всеми нашими идеями и возможностями, которые должны быть воплощены на этом посту. У нас есть четкие даже там критерии от UEFA и UEFA, к чему должно было бы э, соответствовать данный руководитель. Я когда в итог анкету отправил в wi FIFA, мне была гордость за то, что нашу страну будет президент Перехпотасов, его послуживший список, его владение языками, его возможности коммуникации. Я думаю, что мы в украинский футбол в этом получили очень огромный пользу. Вопрос к Польше Андрею Васильевичу. Второй пункт в повестке дня, второй изменений календаря матчей сборных 2017 года. Сборной, поняли, да, там э, предложили два, два товарищских игры для молодежной сборной и из-за этого внесли план календарь изменения. А, по э, финалу Кубка также было принято решение поддержать предложение премьер-лиги переноса с 4, 4 а, мая 4 июня на 17 мая а, в городе Харькове, так что это было поддержано mm -hmm. и на глаз с полковом. Підложення і клубу, які була під'єднана і мірі. Костянтин Обрієнти. Будь ласка, Андрій Васильович, так. Користуючись нагодою, хочу запитати, в інтернеті багато такої інформації незрозумілої. Стосовно голів деяких обласних федерацій. Так, триває зміна голів деяких обласних федерацій. Ну, є, зрозуміло, там ображені люди, ті, які йдуть в відставку і так далі, але всі вони заявляють дуже схожі сценарії. Вони кажуть, що приходять нові люди, і ці люди пов'язані з партією БПП. Як це сталося в Херсоні, як це сталося в Черкасах, як це ймовірно може статися в Тернополі. В Харкові, в БПП? Ні, ні, давайте за ті, які є. Та? Федерація футболу міста це Дніпра. Це ні, ні, так я ж закінчити це хочу це запитання. Ті, ні, Андрій Васильович, зачекайте, мене вже коліна перебивали. Я не перебиваю. Я хотел бы сказать, что у нас сегодня брифинг по поводу исполкома. По этому поводу мы с вами сможем после матча спокойно пообщаться. Завтра, насколько я знаю, у вас будут в студии. Мы сможем это все ответить на все эти вопросы. Так что давайте, наверное, все-таки брифинг не превращать в другие да. не переключать э, такой Давай. акцент. Есть на эти все вопросы, конечно же, ответы. Я уверен, что федерация была наконец-то обновляется изнутри, и вы должны это тоже подчеркнуть, потому что также ваши коллеги, вы в том числе, очень часто спрашивали, почему по 20 по 25 лет люди сидят на одном и том же месте, нет никаких изменений, но только начинается изменение, начинается уже изучение, насколько, кто, какого там, кум, брат, сват, Поверьте да мне, что, моя, что видите, моя, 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 задача... Э, Константин, Константин, послушайте я конкретно хочу тебе ответить, что у нас была новая личность. Например, Иван Крульков, представитель Батьковщины, возглавил прекрасную ассоциацию студенческого футбола. Он народный депутат от И он выиграл на таком честном со своей программой, и никто в него не, в, как сказать, не, не мешал ему и не поддерживал. Так же сам у нас есть представители в разных политических сил в разных регионах. Так что я считаю, что да, где-то может кого-то больше, кого-то меньше. Я считаю, что футбол должен быть вне политики, вне каких-то политических э симпатий. И я уверен, что как раз на примере работы федерации футбола, Украины так и будет. Вы можете посмотреть мою историю работы федерации футбола Днепропетровской области. У меня никогда не было так, чтобы от моих симпатий к той или иной партии у меня сразу же перекрашивалась там, областная структура, районные городские организации. Наоборот, даже сегодня, если взять структуру, то там есть там, э, депутаты областных районных рад совершенно со всех партий: Укроп, Батькишина и другие партии, которые представлены в разных советах. Потому что я считаю, что вообще это надо разделять. Если человек любит футбол и хочет. Развивать футбол, его симпатии политические должны быть вне футбола. Если он хочет попользоваться футболом для своих каких-то других целей, ну, к сожалению, мы будем вместе с вами, журналистами, таких людей отстранять, отодвигать, не давать им возможности использовать площадку футбола в политических целях. Вы от, точно от Федерации футбола никогда не услышите э, использование политики в футболе. Спасибо вам большое за вопрос, и это Спасибо. очень важно для нас. Спасибо вам всем. Ну и Спасибо. еще раз анонсирую нашу встречу после игры национальной сборной э, на Олимпийском, и мы там сможем поговорить на все вопросы. Спасибо большое.